Сегодня рецепт тарталеток «Зимний камин» с тофу. Достаньте тофу и нарежьте его небольшими кубиками. Разогрейте сковородку и выложите кусочки тофу. Обжаривайте со всех сторон примерно 3-4 минуты, пока не появится золотистая хрустящая корочка. Зелень помойте и мелко порубите. На каждый хлебец тонким слоем намажьте веганский майонез Яса, сверху выложите кусочки тофу. Быстрая закуска для новогоднего стола готова.